хороший стук дыру покажет. Да. Нормальная дыра. Че? Это охлаждение воздушное. Поршня-то, оказывается, не вверх должны работать, а в бок. С той стороны сними, скажи. Вот так там в сторону видать. Это сквозная. А че? Ну нормально. Там улицу видать с той стороны. Все там видать. А так он это... А, он молотил он. Так там, наверное, это как мясорубка все нахуй расхуярила. Знаешь?